выйдите из вагона, а по подозрительных предметах сообщайте машинисту. Пассажирам запрещено находиться в поезде, который следует в тупик. За это предусмотрено наказание. Станция Митина. Волоколамская. Выход к железнодорожной станции Волоколамская. Второй диаметр. Мостовская. Платформа справа. Переход на Селевскую и Большую кольцевую линии. Выход к железнодорожной станции Пунктовская, первый диаметр, и аэроэкспрессом в аэропорт Шереметьево. Поезд следует до станции Строгино. Станция Парк Победы. Платформа справа. Переход на Солнцевскую линию. К Киевскому вокзалу, павильону МЦД и аэроэкспрессом в аэропорт Внуково.
Станция Арбатская. Переход на станции библиотека имени Ленина, Александровский сад, Ибраевская. Станция Площадь Революции. Переход на станции Театральная и Охотный ряд. Станция Курская. Переход на кольцевую линию и станцию Чкаловская. Выход к Курскому вокзалу и второму диаметру. Станция Бауманская. Станция Семеновская.
Станция Первомайская. Станция Сиёнковская. Guys, yung history ng video natin, medyo napakahaba. Dahil ang first half ng ating video, ginawa ko ng, kung hindi ako nagkakamali, May. Yung pumunta ako sa embassy para bumoto. Then, ang other half, kung mapapansin niyo, marami na naka-summer clothes. Dahil ginawa ko po ito, summertime.